Здравствуйте, дорогие зрители и гости моего канала. Меня зовут Юра, и мы продолжаем играть в игру The Walking Dead. Ходячие мертвецы. И в прошлой серии мы бодялись долго по аптеке. Мало чего нашли. Покормили там кое-кого, пообщались. В общем, поняли, что дверь, где лекарство для Ларри, закрыта. И нам каким-то образом нужно достать ключ. Причем ключ, как мы поняли, у мертвого брата нашего главного героя Ли. Что ж, посмотрим, что у нас получится дальше. Продолжим. И я думаю, нам нужно достать какую-то палку, но мы попробуем поговорить. Hey, Карли. С Карли. Так, ты в порядке? All right then, we don't need to talk about it. Thanks. There's nothing I can do now anyway. Хорошо. Это открытки, фотографии. Так. Ну, попробую. Нет, я не могу взять эту палку. Блин. Я не могу вообще что-либо сделать. Так, может быть. Тот же чел перенастроил пульт, может быть. Может быть, сейчас он что запустит? Нет. Ладно. Ладно, так, как ты, милая? Так, все хорошо. Окей. I'm gonna get back to him. Так, подожди, я все-таки скажу, что он типа с характером. He's got a temper. Ah, fuck you. А сам ты пошел, урод. He doesn't mean it. It's just that... Yeah. We've got kids here. Families. He and I are a family. I'm just saying some people can't handle a temper like that. Hell, barely seems like you can. It's just his way. Don't make him the reason everything's screwed. Where's her mom? Savannah, I think. Oh, you guys aren't together. Oh, no, I'm not her dad. I found her in a house when getting out of Atlanta. She'd been surviving by herself. I think the girl's parents didn't make it. Oh. I heard an answering message. They were in Savannah. She was home with a sitter. It wasn't good. Well, she's lucky to have you. I'm gonna get back to him. Sounds good. Все хреново и хреново. Блин. Я не понимаю, как, каким образом мне... Я понимаю, что мне нужно взять этот... How we doing? Good. Wanna go have a look around outside? Я еще раз попробую глянуть, последний раз, и если ничего не получится, то... Ну мы же говорили. We break.
break that lock off and I can get out onto the street. Кирпичи взять не могу. Ладно, видимо, здесь нужно все делать по порядку. Поэтому давайте вернемся, сходим. Спасем этого парня. Возможно, сможем тогда взять ключ. Ой, кирпич. Больше, собственно, это и делать ничего не стоит. You ready to head out? You got it. You? Yeah. Let's go. А куда вот они пошли, интересно? Как они вышли? Да уж, ситуация. Я думаю, что сейчас какой-то будет жуткий экшен. No way, we gotta go now. Listen, I was out here looking for gas, and then up there in the corner room, I heard crying coming from inside. Who is it? It's a girl. We talked, and she got frightened. I was trying to get in and help her, and she started yelling and saying I was bitten. I tried to convince her I wasn't, and that's when all these guys came out of the forest. A couple almost got me, and I ended up hiding in the ice machine. Lucky you. Now let's go. We can't just leave her. Damn right we can. You guys are suicidal over a girl. I'm saving her, with or without you. Think about if it was you. Fine. Let's go save Glenn's damsel in distress. А, что это сейчас будет? Как-то же их нужно устранить. Ё-моё, как через все это пройти, а? Okay, this is the plan. We don't know how hard it's gonna be to get her out of that room. Yeah, it's boarded up. So we have to kill every one of them in here. Quietly. Патронов не хватит. Now let's have a look around. Так. Be careful peeking around. Take it on our scent, we're toast. Can hide by that RV if we're quiet and keep our heads down. Oh man, she's eating something. So we got that one right there, close. Так, что там? Это что такое, подушка? А ее можно кинуть? Good luck smothering them to death. That's not really what I have in mind. Так. I saw one lurking on the other side of that car. We can hide by that pickup. Так, the girl's behind that door. Those two seem to be on the scent. We can probably make it over to the RV. Or down to the truck if we're quick and quiet about it. Так. Давайте, может, сначала к фургону все-таки. Ну, пикапу в смысле. Если здесь ничего не получится, то попробуем тогда. Так, блин, неплохо было бы заглянуть. Так. О, отверточка. Да, подушка и для сна.
Not without tools, or making a bunch of noise, and none with pillows. Он взбеленятся, если я попытаюсь. Да, так, давайте взглянем. А это одно и то же. Ясно. Так, что там? Всё, подушкой кинули. Get out your gun. But the noise. Just follow my lead. Stay right behind me. Нормально. That was sick. Так. Ты толкать, что ли? Зажигание. Фига она нужна. Так. Сам переключим рычаг передач, машина поедет. Не, давай пока. А, я вернуться не могу, да? У меня нет выхода. А, не могу. Конечно же, они хотят туда попасть, они же хотят кушать. Так, а нам можно вообще отсюда как-то отойти, кроме как вот этим способом? Ладно, давайте еще делать. Так, я хотел бы... Можем толкнуть машину. Так, я бы... Ага, мы можем назад вернуться. Ну, давай толкнем. Так, хорошо. По идее, больше никто не должен услышать, кроме вон того чувачка. Значит, давай. Давай попробуем, разобьем все-таки. Хорошо, все правильно сделали. Ладно. Так, все мы правильно сделали. Давайте возвращаться туда. Хорошо. Хорошо, вот это экшен. Так. Там их два. Тихо, тихо, тихо.
Тихо. Так, я не знаю, что дальше делать, потому что там их два, реально. А, не, он один. Он один. Давайте попробуем его. Отлично. Так, этого тоже нужно замочить, реально. Пошел нафиг. Я отверточку забрать. Dude, where'd your weapon go? Into that ice pig-sized hole. Holy shit. It's cool. Now we've got this. Вау, ясно. Нам не нужна эта отвертка. Мне хватит этого. That should help. Так. Ясно, пойдем. А куда нам? А, наверх. Why don't you guys lag behind just in case this goes to hell? Okay, we'll be right behind you. Сейчас мы им топориком по мордасям-то съездим, блин. Сейчас вы мне, ребятушки, попляшете. Ну что? Один на двоих. Хрен с вами. Будь что будет. На. Давай второго. Нормально. Хорошо так отделили голову от тела. Ну и что? Надеюсь, там хоть нормальная какая девушка. Что-то не похоже. If you open up, we can take you somewhere safer. We've got a group in town. No. She's in trouble. Miss, we're coming in. Ну же, все у него пистолет. You might want to break through that board first. Ну да. Stop, just stop. I'm coming out. На девушку она не похожа. Блин. Она уже труп. What? I told you, I said go away. I'm bit. But you wouldn't just leave. Let's calm down. You could be fine. I won't be fine. My boyfriend was bitten. You get sick and you die and you come back and you kill anything you can find. You have a boyfriend? Len. I don't want that. It's not Christian. Please, just leave me. Please go. Но она хоть соображает. Okay, we'll leave. Just try to take care of yourself for whatever time you have left. You have a gun. So? Can I borrow it? What do you mean? No. I can just, you know, end this, and then there's no problem. Whoa. Please, I don't want to be one of them. They're satanic. We can't let you do that to yourself. Then do it for me. We need to get going. Give it to me, please. This is crazy. Please, step back. It's just 2 seconds, just one bullet. Нет. Ну ладно, она тебя сама убьет. Miss. Back up, please. Whoa. Черт, а? Whoa, take it easy. We just want to help. You can't. Miss, just relax now.
You need to think this through. We'll find you a doctor. It'll be okay. Let's all just... No! No! Блин, сейчас набежит. Она все равно была трупом. Ничего не поделаешь здесь уже. Блин, чувак, там куча ходила вещей похуже, чем самострелившийся человек. Все, делаем дёру отсюда и... Everyone all right? Yeah, we had some close calls, but Glenn is fine and... Well, yeah, we're okay. I've got a few cans of gas for your pickup in the trunk of my car. Good to hear it. And things back here? Quiet. Our friend is still in and out over there. He won't survive any more stress. The next order of business is getting those pills out of the pharmacy. Пойдем раздолбаем эту дверь, да и все, не нужны нам эти ключи. Ладно. Я шучу. Хотя, может быть, и получится, я не знаю. Блин, давай попробуем. Что-нибудь новое в диалоге появилось с ней. I'm gonna keep looking around. Okay. Нифига. Хороший, блин, замочек. Ладно, у нас ничего не выйдет. Придется что-то там мудить с этим. Ну, как я и догадывался, собственно. Больше ничего не остается. Надо с этим парнем поговорить. You know. Back the motor in. How can it be that bad so fast? You know, when things are taken away, people do crazy shit. I guess, but that's not new. А он назад какой-то, да? Я так понимаю. Good, man. Good. I guess you really wanted that gun. Seems like. Why didn't you tell Carly to just give it to her? People can't be given up. This will pass. I'm with you. Glad to hear it. Do you know the combination for the lock on the gate outside? Why? Oh, you know, I thought I'd go stretch my legs. You're probably better off breaking it if you have to. Я разобью. What's your next move? I don't know. I mean, you guys seem okay. What about your family? Yeah, I... Forget it, man. That's your business. I hate feeling like I can't. Какой-то немножко странный. I know the feeling, man. Try to get some rest. Yeah, right. Что-то наш персонаж упоролся немного. Так. Ну а что по этому поводу думает? Ой, как ее зовут? Я забыл. Story of the century here, huh? Yeah, and I've got shit for recording equipment. And from the looks of it, there isn't going to be any shortage of first-hand accounts. You do radio? That's right. Well, until some piece of shit politicians yank our funding, and I hit the blogosphere. I better get back to Блогер. Бложечек ведет. Thanks, by the way. Don't mention it. Just remember what I said. Yeah, I will. Так, ладно, пойдем с Дагом туда, выйдем, достанем ключи. Wanna go have a look around outside? Let's have a look around. Okay. Так. I can't reach that brick. Ладно, придется разбивать, ничего не поделаешь. Awesome. Now to distract those things. Carefully. I can't reach that brick. Немножко приоткроем. Возьмем кирпич. Mm.
и бросим в окно. Надеюсь, ты добросишь, Ли. Ну, ты крепкий мужик, у тебя получится. Пусть ты приплыл. О! Сейчас им понравится все это. Вот такие, о, телевизор. Давайте смотреть сериалы. Санта-Барбара. Просто Мария, о, да. Так, все, поползли к тому чуваку. Быстро, быстро, быстро. Так как он тебя прикроет? Давай, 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 давай. Надо им размажить голову. Ничего не поделаешь. Надо его убить. Надо, Ли. Это уже не брат. Давай поторопись уже. Давай, не ори, тихо. Это нужно сделать, Ли. Он уже... Он уже не твой брат. Давай еще разок. Как это ужасно. Неужели еще раз? Блин, почему тем получалось с первого раза? Так, все, быстро забираем ключи. И дёру. Так, все. Все, пошли, давай. Блин, ты бы поменьше орал. Конечно, сейчас эти ворота откроют с легкостью. Да, Ли, как тебе тяжело, это трындец полный. Great. God, you're amazing. Let's get in there. Да блин, ее лицо как у алкоголички завзяты. Это что, сигнализация сработала или... Она же всех, наверное, сейчас призовет. Нормально, так с отверточкой в спине, в плече. Сейчас пойдет гулять. Ё-моё, это ж как... Так, и что мне делать? Спасибо, Дэк.
Doug, if we don't make it through this, you should know. I should know what? Huh? You said I should know. Все. Are you sure? Shit! Ну, у тебя там патрончиков дофига. Давай, Клим, что-нибудь найти, молодец. Это все получится. Ух ты, ё-моё, ух ты, ё-моё. Ух, давай, Клементина, молодец, ты умница. Ты молодец. Так, хорошо, здесь не приберутся. Ой, блин, они живы. Что такое? Я ничего не могу сделать. Карли. Извини, Даг. Ну, я был кого-то. Кого-то должен был выбрать. Это так плохо. Что? Пошел ты! Ты урод! Спасибо. Спасибо, чувак. Ну вот я того реально, блин, сейчас вот валил бы ему нехило. Он бросил меня умирать здесь. Урод. Ну все, месть будет сладка. Только мне что-то удастся с ним сделать. Ух. Отваливать отсюда надо. Что же вы, ребятки? Ладно, я думаю, на этом месте мы сделаем перерыв. Закончим эту серию. Я с тобой еще поговорю, вроде. Но это будет в следующей серии. Спасибо, что смотрели. Надеюсь, что понравилось. С вами был Юра. Всем самого наилучшего. Пока-пока.